Абхазия долгие годы была излюбленным направлением для российских туристов. Ее теплое черноморское побережье, горные пейзажи, относительно доступные цены и отсутствие визы делали эту республику привлекательной альтернативой Сочи или Крыму. Однако последние 2 года поток туристов стал стремительно сокращаться. Очередей на границе все меньше, гостиницы стоят полупустые даже в сезон, а местные предприниматели, от владельцев кафе до арендаторов лодок, жалуются на убытки. Ситуация кажется особенно тревожной на фоне все большего числа негативных отзывов в российских социальных сетях и тревожных новостей на федеральных телеканалах. Основных причин у этого явления несколько. Во-первых, ухудшение инфраструктуры и качества сервиса. Многие российские отдыхающие отмечают, что отели не соответствуют заявленным звездам, электричество пропадает регулярно, дороги в ужасном состоянии, а цены при этом продолжают расти. Во-вторых, усилилась конкуренция, за те же деньги теперь можно полететь в Турцию, где уровень сервиса выше, а все включено работает без сбоев. Но главное, в политике. В последнее время отношения между Москвой и Сухумом заметно охладели. Российские туристические компании все чаще обходят Абхазию стороной, а в российских медиа появляется все больше сюжетов о небезопасности региона. Эти сигналы воспринимаются населением как скрытая форма давления, дескать, Россия может и выключить туризм, если Абхазия будет слишком самостоятельной. Абхазские власти, в свою очередь, винят российские турфирмы в дискредитации страны, а местные жители все чаще высказывают мнение, что Россия больше не считает их стратегическим партнером. Возникает замкнутый круг, россияне не едут, потому что боятся нестабильности, а нестабильность усиливается именно из-за оттока туристов и падения доходов. Туризм, который долгое время был опорой экономики, теперь становится ее слабым звеном. При этом на помощь никто не спешит. Вторая, не менее острая проблема – это резкое сокращение финансовой поддержки со стороны Москвы. Более 10 лет бюджет Абхазии фактически держался на российских дотациях и прямых вливаниях. Россия финансировала не только инфраструктурные проекты, но и зарплаты бюджетников, пенсионные выплаты и здравоохранение. Но в последнее время Кремль все чаще обвиняет абхазские власти в коррупции и нецелевом использовании средств. В результате финансирование сначала сократилось на 20%, затем еще на 30%. Некоторые программы заморожены, а часть переводов вовсе прекращена. Для республики, чья экономика на 70% зависит от российских денег, это стало настоящим шоком. Бюджетные учреждения переходят на режим жесткой экономии, растут долги по зарплатам, растет недовольство населения. Внутри страны начинают нарастать протестные настроения. При этом Россия требует от Сухума реформ, прозрачности и жесткой отчетности, что местные элиты воспринимают как вмешательство во внутренние дела. В ответ некоторые абхазские политики все чаще говорят о необходимости альтернативных источников помощи Турции, Ирана, стран Ближнего Востока. Однако замена российского финансирования – задача не из легких. Инвесторы не спешат вкладываться в регион с неопределенным международным статусом и высоким уровнем риска. Туризм падает, субсидии сокращаются, а собственные ресурсы у республики крайне ограничены. В результате Абхазия оказывается в ситуации, когда Старый Союз с Россией больше не дает прежних выгод, но и нового пути пока не видно. Деньги действительно уходят, и никто не знает, вернутся ли они. Политические отношения между Абхазией и Россией переживают серьезный кризис. То, что еще несколько лет назад казалось прочным союзом, сегодня постепенно трещит по швам. Внутри абхазского руководства нарастают противоречия. Одни чиновники и депутаты продолжают настаивать на сохранении тесного стратегического союза с Москвой, другие все чаще выступают за более самостоятельный курс и даже сближение с другими странами. Все это происходит на фоне ухудшающейся экономической ситуации и снижения уровня доверия между двумя сторонами. Сигналы напряженности стали особенно заметны после нескольких заявлений абхазских властей, в которых подчеркивалась необходимость самостоятельной внешней политики и пересмотра отдельных соглашений с Россией. В Москве такие высказывания восприняли как попытку дистанцироваться.
Ответ не заставил себя ждать, в российских СМИ начали появляться критические материалы, обвиняющие Абхазию в неблагодарности и коррупции. Более того, в кулуарах начали циркулировать слухи о возможной замене ключевых фигур в абхазском правительстве при содействии российских спецслужб. Параллельно в самой Абхазии усиливаются разговоры о возможных переворотах. Один из таких слухов связывают с недавней отставкой высокопоставленного силовика, якобы отказавшегося выполнять распоряжения, исходящие не из Сухума. В политических кругах стали активно обсуждаться сценарии вмешательства Москвы, аналогичные тем, что когда-то реализовались в Южной Осетии. Сценарий простой: под предлогом наведения порядка Россия могла бы поддержать более лояльных политиков и тем самым усилить контроль. Однако в нынешних условиях такой шаг может вызвать открытое противодействие населения. Общество становится все менее терпимым к внешнему давлению. Особенно это заметно среди молодежи, которая в последние годы все громче выражает свою позицию. На улицах Сухума и других городов стали появляться антироссийские лозунги, проводятся стихийные акции протеста. Люди выходят с плакатами, на которых написано «Мы, не чья-то колония, хватит кормить элиты» и «Россия, не единственный путь». Эти настроения подкрепляются социальной усталостью и разочарованием, обещания о развитии, стабильности и процветании, которые сопровождали подписание союзных соглашений с Россией, так и остались на бумаге. Внутри страны все чаще можно услышать мнение, что Россия использует Абхазию исключительно как буферную зону, удобный инструмент против Грузии и Запада, но никак не как равноправного партнера. Это мнение активно распространяется в социальных сетях, через блогеров и молодежные движения. Все чаще появляются публикации о возможных альтернативах сотрудничества с Турцией, Азербайджаном, странами Ближнего Востока. При этом, что важно, критика России уже звучит не только из уст политиков-оппозиционеров, но и от представителей академической среды, бизнеса и даже бывших силовиков. Особую роль в этом процессе играет влияние информационного пространства. Абхазская молодежь все активнее потребляет контент не только из России, но и из Европы, Украины, Грузии. Это меняет восприятие событий и заставляет пересматривать привычные взгляды. Многие молодые люди задаются вопросом, почему мы живем хуже, чем в Тбилиси или Батуми, хотя формально мы в союзе с великой державой. Возникает когнитивный диссонанс, на фоне которого растет недоверие ко всем институтам власти, как местным, так и российским. Таким образом, если раньше антироссийские настроения были уделом маргиналов, то теперь они становятся частью общественного дискурса. Люди требуют перемен и начинают открыто говорить о необходимости национального суверенитета не на словах, а на деле. Все это создает взрывоопасную ситуацию, в которой даже незначительный инцидент может привести к полномасштабному политическому кризису. Абхазская экономика всегда находилась в уязвимом положении, но в последние месяцы бизнес-среда стала особенно нестабильной. Основная причина – ограничения со стороны российских финансовых структур. Несколько крупных банков прекратили операции на территории республики, сославшись на юридическую неопределенность и угрозу санкционного давления. В результате многие предприниматели оказались в ситуации, когда невозможно ни открыть новый счет, ни провести международный платеж. Российские инвесторы, ранее активно участвовавшие в строительстве гостиниц, ресторанов и логистических центров, приостановили проекты. Некоторые и вовсе свернули деятельность, выведя капитал. Местный бизнес оказался зажат в тисках. С одной стороны, невозможность нормально работать с Россией, с другой – закрытость западных рынков из-за непризнанного статуса Абхазии. Ввоз товаров затруднен, таможенные процедуры на границе с Россией ужесточились. Многие предприниматели жалуются, что раньше им удавалось ввозить продукцию относительно беспрепятственно, но теперь каждый груз проверяется по несколько дней, сопровождается бумажной волокитой и дополнительными сборами. Возникает впечатление, что экономическое давление применяется как политический инструмент. При этом любые попытки абхазской стороны наладить альтернативные торговые пути вызывают раздражение у Москвы. В условиях нарастающей изоляции все чаще звучат предложения об активизации торговли с Турцией, Ираном, странами Ближнего Востока.
С Анкарой уже идут консультации о прямых поставках продовольствия и строительных материалов. Однако реализовать такие планы сложно, отсутствует надлежащая инфраструктура, порты и логистика. Кроме того, такие шаги могут спровоцировать ответные меры со стороны России, вплоть до блокировки границы или финансового эмбарго. Бизнес оказывается между двух огней: либо сохранять лояльность Москве и терпеть убытки, либо пытаться выйти из-под ее влияния и рисковать еще большим экономическим крахом. На этом фоне в обществе все громче звучит вопрос, возможно ли Абхазия без России. Представить себе такую перспективу еще недавно было сложно. Союз с Москвой казался вечным и безальтернативным. Но сегодня все чаще звучат голоса, говорящие о необходимости полной политической и экономической самостоятельности. Некоторые аналитики и депутаты уже открыто заявляют, что зависимость от одного партнера – это путь в никуда. Тем более, если этот партнер все чаще воспринимается не как союзник, а как контролирующий орган. Рассматриваются различные сценарии. Оптимистический – это переход на многовекторную внешнюю политику. Абхазия выстраивает отношения с Турцией, ОАЭ, Китаем и, возможно, даже с ЕС через неофициальные каналы. Ведется поиск инвесторов, открываются свободные экономические зоны, создаются льготные условия для ведения бизнеса. Реализация такого сценария требует времени, политической воли и серьезных реформ, особенно в сфере правосудия и прозрачности. Пессимистический сценарий – это полное обострение отношений с Россией, прекращение финансовой поддержки, закрытие границ и экономическая изоляция. В этом случае республику ожидает резкое падение уровня жизни, рост безработицы, усиление миграции и социальные волнения. Возникает риск политической дестабилизации, которую могут использовать как внутренние, так и внешние силы. Наконец, существует третий, наиболее вероятный сценарий – продолжение текущего дрейфа в неопределенность. Россия не отказывается от Абхазии, но и не оказывает прежней поддержки. Республика пытается лавировать, строить мосты с новыми партнерами, но без решительных шагов остается в подвешенном состоянии. Такой сценарий наиболее опасен, он тянет время, но не решает ни одного структурного вопроса. Абхазия стоит перед выбором – остаться в тени России или рискнуть и попытаться встать на собственные ноги. Для этого нужна стратегия, лидерство и консолидация общества. Пока же есть только разобщенность, страх и неопределенность, в которой любая ошибка может стать фатальной.